Всім привіт! Ми знаходимося в Румунії, в місті Отопені, недалеко від Бухареста. Тут ми маємо чудових два котеджа утеплених клінкерними термопанелями Роял фасад. І Олександр, наш представник в Бухаресті, у якого ви можете до якого ви можете звертатися, щоб придбати клінкерні термопанелі. Зараз Олександр розповість нам трішечки про співпрацю і про саме утеплення клінкерними термопанелями цих будиночків. Это как два дуплекса, спина к спине, грубо говоря. Uh -huh. То есть, два, два входа с этой стороны, два с другой. Uh -huh. Да, значит, мы решили остановиться на этом выборе фасада в связи с тем, что в последнее время набирает популярность такая вот отделка внешней части дома. На сегодняшний день этот тренд в Румынии, я смотрю, что очень большой интерес вызывают подобные панели, которые облицованы кирпичом. Все-таки это старый классический стиль. И мне после посещения неоднократных европейских разных городов очень понравилась значит, атмосфера, которую создают вот эти вот фасады, атмосфера старой Европы. И мы, в принципе, здесь выкупили довольно большой участок земли и таких коттеджей. На самом деле здесь четыре таунхауса, получается, в каждом из uh -huh. этих коттеджей. Вот этот сейчас строится, да? Это, да? это третий, который в работе идет. Uh -huh. да, всего их девять будет. То uh -huh. есть то порядка 36 отдельных э, таунхаусов здесь в итоге должно появиться. Супер. И я себе представил, когда, как это будет выглядеть, когда значит, будет целый такой микрорайон. Э, комплекс жилой сделан вот в таком стиле. Как, как кусочек Европы, хоть мы и в Европе находимся, но в Румынии э, другие типы фасадов обычно использовались и мне хотелось привнести что-то новое, какую-то новую струю. Но я как посмотрел, что в последнее время не только я один на направлении двигаюсь, а еще достаточно большое количество людей тоже хочет кирпич, хочет видеть его на своих фасадах и так далее. И изучив ситуацию на рынке Румынии, мы поняли, что здесь таких производителей нет, которые нам могут предоставить такого плана материал для облицовки фасадов, для утепления. И мы в итоге добрались до рояль фасада. И, в принципе, вот первый опыт сотрудничества у нас уже есть. Мы вот заказали материал, он пришел довольно быстро. Нашли бригады местные, румынские, которые смогли его установить. Как говорит предпроизводитель, достаточно успешно для первого раза. Сделали все. Выглядит это все очень хорошо. Местным товарищам, нашим румынским покупателям потенциальным, тоже нравится. Все говорят, что это все достаточно хорошо выглядит, необычно. И напоминает этот британский стиль. Двери, О, двери, двери в пол. Двери в кухне. Ага. Сколько тут квадратов приблизительно? Ну, здесь вот 45, 45 и еще где-то 35. А высота потолков какая? 80 а Супер. Супер. Угу. Еще раз, этот дом это дуплекс, правильно я поняла? Для здесь двух семей. Четыре там хаоса. А, четыре, все. Да, вот это отопление в полу. Какая квадратура одного, одной квартиры? Около 120 метров. 120, ну это достаточно для семьи. 100, угу. Получается, вот здесь для спальни. На, первом этаже То есть, есть партер, первый этаж. Я помню, не первый, второй, а партер первый. Укарь. ага. Европейский. Тоже место по своему более просторное. Ага. Родительская. Да, здесь получается второй санузел. Первый внизу, второй здесь. Ага, санузел. Грудь. Ой, а это что, третий? А это вот еще один. Ничего себе. Это один этаж. Ага. Не может где нужно угодно. Надо сделать еще одну комнату. Здесь что-то еще будет зашиваться. Ага. По сути, это еще можно сделать кабинет. И детскую, кабинет какой-нибудь. И при этом у каждого большая терраса есть, возможность приготовить там, шашлычок, кротар. Это вход в первую квартиру, это уже вход во вторую, да, квартиру, правда? Дома еще две такие получается. Ага, то есть четыре получается квартиры на один а. дом. То есть два дома, это будет у нас восемь квартир. Выход с гостиной. Ага. Сразу терраса. Здесь получается вот двор. Ну это. Ну, индейцы. Так, ага. О, ага. Спасибочки. Так. Тут вы еще будете э, почистить почи фасад. Так, это мы находимся в домике в третьем уже, да? Да, который сейчас в работе. Сейчас в работе. Я так поняла, тут недалеко. Где-то там аэропорт. Ну, а, аэропорт. аэропорт вот, а здесь вот аквапарк здесь такой парк, но есть там еще один большой комплекс, термизный метр, uh -huh. он чуть дальше аэропорта. А вот видно отсюда эстакаду, электричка идет прямо в центр Петербурга. То это есть, если что... Uh -huh. Самое интересное, что здесь где-то через три года поедет станция метро. Пяти минутах. Которая, вы сами понимаете, oh -oh. это... какая красота. красота. Нет, так оно и так красиво. Боже, какая красота. И самолеты летают. Сейчас будет лететь как раз.